Однажды в маленьком городке жили милый кот и веселый мальчик. Котенка звали Принц, а ребенка — Элиф. Принц каждый день рассказывал истории Элиф и был ее лучшим другом. Однажды в их город приходит известие о загадочном путешествии. Им обоим любопытно, и они решают отправиться в авантюрное приключение. По пути они обнаруживают волшебные леса, красочные цветочные поля и летающих птиц. Однако, преодолевая вместе трудности, с которыми они сталкиваются, они еще больше укрепляют свою дружбу. Наконец, вернувшись в свой город, Принц и Элиф не только пережили чудесное приключение, но и узнали цену настоящей дружбы. И в конце этой сказки все продолжают жить счастливо. Однажды в маленьком городке жили милый кот и веселый мальчик. Котенка звали Принц, а ребенка — Элиф. Принц каждый день рассказывал истории Элиф и был ее лучшим другом. Однажды в их город приходит известие о загадочном путешествии. Им обоим любопытно, и они решают отправиться в авантюрное приключение. По пути они обнаруживают волшебные леса, красочные цветочные поля и летающих птиц. Однако, преодолевая вместе трудности, с которыми они сталкиваются, они еще больше укрепляют свою дружбу. Наконец, вернувшись в свой город, Принц и Элиф не только пережили чудесное приключение, но и узнали цену настоящей дружбы. И в конце этой сказки все продолжают жить счастливо. Однажды в маленьком городке жили милый кот и веселый мальчик. Котенка звали Принц, а ребенка — Элиф. Принц каждый день рассказывал истории Элиф и был ее лучшим другом. Однажды в их город приходит известие о загадочном путешествии. Им обоим любопытно, и они решают отправиться в авантюрное приключение. По пути они обнаруживают волшебные леса, красочные цветочные поля и летающих птиц. Однако, преодолевая вместе трудности, с которыми они сталкиваются, они еще больше укрепляют свою дружбу. Наконец, вернувшись в свой город, Принц и Элиф не только пережили чудесное приключение, но и узнали цену настоящей дружбы. И в конце этой сказки все продолжают жить счастливо. Однажды в маленьком городке жили милый кот и веселый мальчик. Котенка звали Принц, а ребенка — Элиф. Принц каждый день рассказывал истории Элиф и был ее лучшим другом. Однажды в их город приходит известие о загадочном путешествии. Им обоим любопытно, и они решают отправиться в авантюрное приключение. По пути они обнаруживают волшебные леса, красочные цветочные поля и летающих птиц. Однако, преодолевая вместе трудности, с которыми они сталкиваются, они еще больше укрепляют свою дружбу. Наконец, вернувшись в свой город, Принц и Элиф не только пережили чудесное приключение, но и узнали цену настоящей дружбы. И в конце этой сказки все продолжают жить счастливо. Однажды в маленьком городке жили милый кот и веселый мальчик. Котенка звали Принц, а ребенка — Элиф. Принц каждый день рассказывал истории Элиф и был ее лучшим другом. Однажды в их город приходит известие о загадочном путешествии. Им обоим любопытно, и они решают отправиться в авантюрное приключение. По пути они обнаруживают волшебные леса, красочные цветочные поля и летающих птиц. Однако, преодолевая вместе трудности, с которыми они сталкиваются, они еще больше укрепляют свою дружбу. Наконец, вернувшись в свой город, Принц и Элиф не только пережили чудесное приключение, но и узнали цену настоящей дружбы. И в конце этой сказки все продолжают жить счастливо. Однажды в маленьком городке жили милый кот и веселый мальчик. Котенка звали Принц, а ребенка — Элиф. Принц каждый день рассказывал истории Элиф и был ее лучшим другом. Однажды в их город приходит известие о загадочном путешествии. Им обоим любопытно, и они решают отправиться в авантюрное приключение. По пути они обнаруживают волшебные леса, красочные цветочные поля и летающих птиц.
Однако, преодолевая вместе трудности, с которыми они сталкиваются, они еще больше укрепляют свою дружбу. Наконец, вернувшись в свой город, принц и Элиф не только пережили чудесное приключение, но и узнали цену настоящей дружбы. И в конце этой сказки все продолжают жить счастливо. Однажды в маленьком городке жили милый кот и веселый мальчик. Котенка звали Принц, а ребенка — Элиф. Принц каждый день рассказывал истории Элиф и был ее лучшим другом. Однажды в их город приходит известие о загадочном путешествии. Им обоим любопытно, и они решают отправиться в авантюрное приключение. По пути они обнаруживают волшебные леса, красочные цветочные поля и летающих птиц. Однако, преодолевая вместе трудности, с которыми они сталкиваются, они еще больше укрепляют свою дружбу. Наконец, вернувшись в свой город, принц и Элиф не только пережили чудесное приключение, но и узнали цену настоящей дружбы. И в конце этой сказки все продолжают жить счастливо. Однажды в маленьком городке жили милый кот и веселый мальчик. Котенка звали Принц, а ребенка — Элиф. Принц каждый день рассказывал истории Элиф и был ее лучшим другом. Однажды в их город приходит известие о загадочном путешествии. Им обоим любопытно, и они решают отправиться в авантюрное приключение. По пути они обнаруживают волшебные леса, красочные цветочные поля и летающих птиц. Однако, преодолевая вместе трудности, с которыми они сталкиваются, они еще больше укрепляют свою дружбу. Наконец, вернувшись в свой город, принц и Элиф не только пережили чудесное приключение, но и узнали цену настоящей дружбы.   И в конце этой сказки все продолжают жить счастливо. Однажды в маленьком городке жили милый кот и веселый мальчик. Котенка звали Принц, а ребенка — Элиф. Принц каждый день рассказывал истории Элиф и был ее лучшим другом. Однажды в их город приходит известие о загадочном путешествии. Им обоим любопытно, и они решают отправиться в авантюрное приключение. По пути они обнаруживают волшебные леса, красочные цветочные поля и летающих птиц. Однако, преодолевая вместе трудности, с которыми они сталкиваются, они еще больше укрепляют свою дружбу. Наконец, вернувшись в свой город, принц и Элиф не только пережили чудесное приключение, но и узнали цену настоящей дружбы. И в конце этой сказки все продолжают жить счастливо. Однажды в маленьком городке жили милый кот и веселый мальчик. Котенка звали Принц, а ребенка — Элиф. Принц каждый день рассказывал истории Элиф и был ее лучшим другом. Однажды в их город приходит известие о загадочном путешествии. Им обоим любопытно, и они решают отправиться в авантюрное приключение. По пути они обнаруживают волшебные леса, красочные цветочные поля и летающих птиц. Однако, преодолевая вместе трудности, с которыми они сталкиваются, они еще больше укрепляют свою дружбу. Наконец, вернувшись в свой город, принц и Элиф не только пережили чудесное приключение, но и узнали цену настоящей дружбы. И в конце этой сказки все продолжают жить счастливо.